огонь. В моем представлении огонь это что-то очень такое теплое, согревающее, такое душевное, как посидеть возле камина с пледиком, с чашечкой чая, заготовятся разные кисточки. Рисовать гуашью тем, что можно перекрывать, да, очень легко новичкам рисовать гуашью. Мы не боимся испортить, потому что всегда можно перекрыть слоем. Немножечко добавляйте в белую гуашь водичку, чтобы у вас такие полупрозрачные были ворсинки, не очень